Трех женщин на моих глазах. Они шли по дороге, они какие-то шашки кидают, там Это она взорвалась. Это может, они не убиты были, может, и ранены, но они упали сразу. Позабирали, повывозили. А Это у меня слабые ноги. А, сможете, хорошо, Пришли путинцы и начали орудовать выгоняли с домов, полили дома. Поселочек полностью снесли. На дома кидали шашки какие-то, взрывали дома. Там в уже уже яма. Я сижу на лавочке. Я одна в подъезде, живу, никого нету. Подъезжает белая машина небольшая, встает мужчина молодой, бабушка, садитесь, а я на лавочке сижу. Ничего не спросил, у меня даже мобильный остался в квартире. И меня эти волонтеры увезли. И привезли меня где-то в эти края. А я сама дед От матери осталось полтора годика. Я росла сиротой круглой война была, папку убили. В общем, я прожила очень трудную жизнь. Я хорошего ничего не видела. Там закрывать магазины. Потом закрыли аптеку. А мне меня аптека дуже пошла, бо мне не покупать. Ничего нема, светла нема. Машку на жинку одну убила. Привет. Ты не будешь это вот И я уже так дом, как у головы такой стоит. Я помолилась, белочку обняла и заснула. Я поступаю все такие было 35, прошло, не помню сколько. Такие бу, -бу. Я так не лякалась, я ничего не разумела, что ночь, темень, я одна. Да там секунды нема, пах-пах. Пах-пах-пах, я кожну секунду набираю Десяток це постійно. Я не можу. Я хочу хоч хоч кого почути. А почути не можете, бо зв'язку немає? Нема. Вона сиділа на абрикосі 21 рік. І він мені зняв. Я кажу, о який каченик, а мені перед день народження було. У меня 23 квитня, а это 18 -го. Когда как будто подарок, и вот три года она у меня прожила. Я ей хочу жила. Я на и плачу, и родили, что она хоть не там. Может, она где-то на поле, может, она где-то, может, хоть без пуль, там она хоть будет, где мышку яку, где бабушку яку, по-любому Да, да, да. Там белочка моя у дома Я прошу всех, кто может, Тамара, всех, кто бачит, будем бачить, уезжать люди, все дружи погано.